Коли ми отримуємо АІФ 16 давайте про це поговоримо. Правда, це ну та зброя, яка дійсно може по-перше вберегти життя наших людей, в тому ж Харкові, тобто почати збивати ракетоносії російські, які в нахабну підлітають просто вже ну ближче нікуди. По друге, це може змінити ситуацію на фронті, але все залежить від того, коли ми отримаємо ці літаки, в якій кількості для цього Роман Світан долучається до нашого ефіру, військовий експерт, якого ви добре знаєте. Вітаю вас, пане Романе. Радий бачити. Бажаю всім здоров'я. Дивіться, Зеленський наразі подивився ті винищувачі, які F-16 нам мають передати бельгійці. Якщо я не помиляюсь, впродовж до 2028 року їх кількість має бути 30 одиниць. Це дуже мало. Ну тут навіть я не буду вас питати, чи цього достатньо, чи недостатньо. Очевидно, що цього мало. Проте вже перша партія буде цього року. Розкажіть, будь ласка, як вам цей вояж президента з точки зору ефективності, саме питань у небі, ви бачите якісь перспективи? Ну я не сказав, що це. Ну, от смотрите, одна Бельгія, ні большая Більгія, mm -hmm. Більгія піддає там mm -hmm. до 28-го року 30 самолітів. Нам для того, чтобы полностью перевооружить весь парк авиационной техники на такого рода многофункциональный истребитель, а это ж 4 в 1. Что такое F-16? Это и перехватчик, это и истребитель. То есть перехватчик носитель ракет дальних, дальнего перехвата. Истребитель, который может выполнять воздушные бои в полном объеме, причем с довольно-таки неплохим качеством. Это штурмовик и это бомбардировщик в зависимости от вооружений, которые он может нести. Потому 4 в 1, 30 самолетов от одной э, Бельгии, допустим, от одной страны, нам надо 200, 180-200, то есть по большому счету 6-7 стран такого уровня, как Бельгия, если передаст нам по 30 самолетов, то мы к 2028 году будем, будем иметь полный парк всего вооружения, авиационной компоненты, которая нам нужна будет и для выполнения боевых задач, и для наступления, обороны. У нас ну, а с россиянами война лет на 10, это надо четко понимать, потому я бы не сказал, что это мало, это довольно-таки внушительная цифра. А вы правильно говорите, все будет зависеть от того, сколько нам на данный момент передадут. Не, не, не просто когда, пара может и завтра сесть на аэродром, на которой они уже садились в течение там, с 2012 -го года, уже 12 лет, можно сказать. В течение 12 лет у нас было два захода э, самолета в F-16 в 2012 году на наши аэродромы и в 2015-2018 году они выполняли боевые задачи на наших аэродромах. Поэтому пара может зайти хоть завтра. Вопрос э, хотя бы в передаче одной бригады, Одна бригада, ну, допустим, двухэскадрильная, это там 24 самолета в эскадриле, 12 самолетов. Трехэскадрильная полноценная бригада, это 36 самолетов в эскадриле, плюс 4 самолета звено управления Камбриха, зам Камбрига, там начальник штаба, может быть, зам по воспитанию, то есть 4, 4 летчика, это 40 самолетов, плюс коэффициент где-то 1, 1, 1, 2 с парок, то есть чуть больше 40 самолетов. Поэтому нам важно получить одну бригаду. Вот одну бригаду мы можем получить, допустим, в течение лета. Они могут заходить не одновременно, там бригадой по парам, по звеньям, по эскадрилям. Но ну, я думаю, с июня месяца, вот уже в, с, с, со следующего месяца, мы сможем, в принципе, уже принимать эти самолеты. Почему так думаю? перебросили, уже развернули тренажер-летчика. Это, это, это специализированная система для того, чтобы летный состав, который выполняет боевые задачи, мог отрабатывать э, и в том числе пилотирование распределение внимания, действия в особых случаях на наземных тренажерах, причем это кабина самолета. Без э, это, этого компонента по курсу боевой подготовки выполнять боевые задачи просто нельзя. Мы его уже получили это говорит о том что уже конечный этап передачи самолетов в том числе просто так бы его не разворачивали не передавали бы раньше только под летчиков передают значит есть уже техники которые могут эти этот этот тренажер использовать тех состав уже у нас часть готова уже заходит возвращается обратно в украину часть летного состава готова потому что ждем просто самолетов. Вопрос в количестве, да, однозначно з вами согласен, Но начало, я думаю, буде положено вот сюня місяць, пане Романе. Читає, що Швеція відмовляється від планів щодо відправлення Гріпенів, теж винищувачів в Україну. Проте аргументи не такі, що ми не хочемо допомагати Україні, а мовляв, інші країни коаліції постійно просять почекати систему Гріпен. Заявили представники Міністерства оборони. В тому числі для того, щоб F-16 можна було нарешті впровадити в Україні. Оці сигнали вони як ви думаєте, все ж таки підводять до того, що f 16 нам передадуть? Чи це може бути якась знаєте, знову така хитрість? гріпини не передаємо. F-16 поки немає, щоб ми не застрягли в цій паузі. Немає такого перестороги у вас. Это первое, естественно, что приходит на ум у пессимистов, да, действительно, это первая мысль. Нам опять что-то не дают, поэтому тут надо воспринимать себя оптимально, конечно, как оптимиста. То есть стакан наполовину полон или наполовину пуст. Давайте считать, будем оптимисты, будем считать, что наполовину полон, еще половину надо будет долить до полного стакана. Потому что это, с точки зрения оптимистической версии, это лучшее решение вопроса, когда нам надо сосредоточиться на одном самолете. Поверьте, эксплуатировал несколько модификаций бортов, и самолетов и вертолетов в том числе. Это просто кошмар, когда в одном подразделении или в одном, допустим, в одном полку несколько разных видов летательных аппаратов, это очень много проблем, связанных с их обслуживанием, с подготовкой летного состава, инженерно-технического, систем аэродрома к использованию и так далее и тому подобное. Для нас оптимальный вариант избавиться от всех, вот от всех советских самолетов от всех других оставить один единственный тип самолета, а еще лучше одну модификацию самолета, одну из новейших. Но если новейшую модификацию, там блок 70-72 мы пока вряд ли получим, то хотя бы один тип F-16, тогда будет намного проще подготавливать летный состав. Летчики, когда будут понимать, что они будут летать там, часть своей летной жизни на F-16, их легче будет готовить. Готовить легче и инструкторам и составу преподавателей легче будет перевести на систему обслуживания, естественно проводить техника эксплуатационные работы на этих самолетах в печи плановые работы. То есть один самолет это любая техника, когда она в единственном исполнении допустим, это оптимальный вариант. потому с этой точки зрения, я бы так сказал, это правильный подход. Гриппены, по большому счету, если бы у нас не было стопроцентной уверенности, что мы получаем F-16, то, конечно, на безрыбье Ирак рыба ничего здесь не сделаешь. Можно было бы тогда и на Гриппены обращать внимание. Но вот есть возможность того, что мы можем получить в течение, допустим, до 28 -го года мы только с вами этот вопрос решили. До 28 -го года мы можем получить все 200 самолетов. И тогда нам не надо будет ни Гриппен, ни мираж, ни какой-то другой самолет. А можно будет уже с F16 переходить дальше, допустим, на те же F-35. К этому времени я думаю, часть Европы на них уже перейдет. А с F16 на F 35 намного проще переходить, чем с любого, любого другого летательного аппарата. Ну, так, сподіваємося, що в нас буде і е, рак, і риба, і все що завгодно. Але так почати треба з чогось. Пане Романе, запитаю вас тепер від неба про суходол. Ростимо Мєр, міно керівник Міноборони України, дав Reuters нещодавно інтерв'ю і сказав про те, що росіяни зосередили в принципі на території України і вздовж кордонів півмільйонне військо, якщо ми кажемо в кількості людей. І каже, що вони планують наразі збільшити ще на 200-300 тисяч саме кількість особового складу. Проте у нас наразі 1,2 мільйона людей оновили дані в ТЦК. Як ви бачите це співвідношення? Який ресурс Росіян? Наскільки це багато, якщо вони на 200-300 тисяч збільшать кількість військових? І який час може це зайняти в окупантів? Того, чтобы на 200-300 тысяч одномоментно увеличить количество личного состава россиянам, им надо включить режим мобилизационный, который они включить, не, включать точно не будут. Они уже обожглись на этой принудительной мобилизации, пособирали с улиц большое количество людей, которые никакого отношения к армии никогда не имели, и из них выжили 10%. 90% погибли, а так как не всех можно ставить в строй, это генетика. Потому россияне уже раз обожгли, следующий раз, другого раза они так уже делать не будут. 10% выжили, но это естественный отбор, так называемый. То, чего нельзя нам делать, а у нас это как раз проблема сейчас та же самая. То есть ставим в строй из под палки пытаемся там миллион двести, где-то кто-то зарегистрировал, да не дай бог их отправить на линию фронта, если они не профпригодны или не мотивированы. Это будет та же картина. 90% погибнет или сдастся в плен, либо, либо убежит самовольно, залышит СЗЧ, так называемая, самовольно оставившая часть. А 10% останутся на линии боевого соприкосновения и выполнять боевые задачи. Поэтому россияне так точно действовать не будут. Они работают по уже установившейся схеме рекрутинга. У россиян больше тысячи городов в стране. Россия 1120 городов, ну, примерно. Ну, хотя бы одного россиянина в сутки, один город будет через военкомат проводить, это 1120 россиян в сутки, которые может, могут стать строй и становятся в строй. Именно так и работает российская рекрутинговая система, сейчас запущенная на базе финансового финансовых определенных механизмов, то есть мотивация финансовая, а дальше идет отбор, проф-отбор, и почему сейчас, в принципе, качество личного состава российского, профпригодности, если можно так сказать, оно увеличилось, как только не ушли от принудительной мобилизации. Так вот, каждый день, если они будут ставить в строй больше тысячи россиян, то где-то в течение, допустим, трех сотен дней, то есть практически за год они действительно могут поставить в строй до 300 тысяч россиян. Или, или больше, допустим, если будут увеличены финансовые определенные границы для денежного содержания, тогда пойдет больше россиян. То есть в таком режиме, да, они могут поставить в строй 300 тысяч по большому счету и к концу года. Вопрос, куда они будут использоваться. То есть если не будет заморозки боевых действий, я думаю, их не будет. Так это расходная тема, это тот расходник, который уничтожается в течение... Вот они ставят 1100 россиян в сутки в строй, так 1100 уходит 200-300 тяжелыми с поля боя. То есть это для восстановления, вот эта цифра, это для восстановления потерь при той интенсивности боев, которая сейчас есть. Это не дополнительные, выше там полу миллиона российской армии, там не 800 тысяч общее количество россиян. Нет, это просто восстановление потерь, и оно уже запланированное. Это если мы пойдем на поводу у россиян и заморозим боевые действия, дадим возможность под разными мирными инициативами им увеличить количество российских войск, тогда да, тогда мы получим еще 300 тысяч где-то на каком-то участке скорее всего это будет северо-восток нашей страны ну а миллион двести наших потенциальных рекрутов которые потенциальных военнослужащих которые обновили какие-то где-то данные за облачные это еще не бойцы профессионалы которые стали в вооруженные силы сейчас очень хороший уже начинается хороший тренд мы о нем неоднократно говорили о постановке в строй в вооруженные силы Украины правоохранителей, то есть силовиков внутренних. Сейчас идет призыв, работают ТЦК как раз на постановку в строй именно уже готовых. А это мотивированные люди, которые получают денежное содержание от государства, мотивация прямая. А плюс профпригодные, поверьте, любого силовика обучают обращению с оружием. Это уже готовый, это готовая штурмовая пехота. Это минимум готовая штурмовая пехота, а дальше их можно использовать в зависимости от задач. Поэтому я думаю, это, именно это движение, вот такое правильная, грамотная постановка строй профессионалов, мотивированных профессионалов, оно даст нам возможность планировать в том числе и контрнаступательные действия после захода авиации. Пане Романе, має глядача до вас питання. Хочу його поставити в контексті того, що я зараз читаю. От пропагандистські ресурси передають, що в Херсонській області була збита українська ракета Нептун. Мовляв, вона летіла на один з військових об'єктів в Крим. От росіяни цим пишаються. І глядач питає: а де вітчизняні ракетні комплекси Нептун, Сапсан, Грім? Потрібна власна зброя вітчизняного виробництва, яка є запорукою нашого суверенітету та захисту. Ну тут важко посперечатися. Володимир Кулик ставить це питання вам. Читаю, що Нептун все ж таки летів. чому так рідко бачимо ці повідомлення? І дійсно, а що з іншими системами? Ну, а, діло в тому, що Сапсан і гроб це одно і те. У нас був проєкт Сапсан. Это баллистические ракеты с дальностью 300-500 километров. Это был проект, из этого проекта вычленили и произвели «Гром-1», его продали. То есть тогда было действительно произведено достаточное количество ракет и пусковых установок. Это баллистические ракеты, их продали на Ближний Восток. То есть 300-километровой дальности. У нас остались несколько пусковых установок и несколько ракет «Гром-2» с дальностью 500 километров. Их надо однозначно развивать, то есть у нас осталось и тех документация, хотя мы гром один продавали вместе с тех документацией, то есть передавали полностью. Разработки были за деньги как раз этих представителей Ближнего Востока. Саудиты, по-моему, заказывали тогда, мы туда и передали. А вот Гром-2 остался у нас, 500 километров, мы можем их производить. Вопрос, сколько и за какое время, это очень важно. То есть, если мы производим там одну ракету в течение квартала, так поверьте, это небольшие, небольшое производство. Ну, а Нептун это чуть другая ракета. Нептун это крылатая ракета, то есть Гром это баллистическая ракета. А Нептун крылатая ракета, причем это крылатая ракета на базе ракеты старой советской Х-35, Х-35У. Это противокорабельная ракета, наш КБ, КБ «Луч» ее усовершенствовала, добавила дополнительные километры, то есть она не 150 километров, как Х-35, а уже под 300 километров шла, но это все-таки дозвуковая крылатая ракета, которую в принципе может сбить любой зенитно-ракетный комплекс. Ну, если уже брать реальные вещи. То есть дозвуковую да, крылатую ракету, это примерно аналог той же Х-101, Х-555 или «Калибра». Мы их сбиваем, ну, процентов 85. То есть, по большому счету, часть ракет «Нептун» россияне тоже могут сбивать. И потому я не удивлюсь, что это действительно может быть правда. То есть, шедшая на выполнение боевой задачи «Нептун» была сбита россиянами. Это, это происходило. Она просто должна использоваться сейчас в паре с ракетами-постановщиками помех. То есть есть ракета edm 160 нам передали ее наши партнеры. Она идет впереди, она берет на себя удар ПВО, то есть уничтожает эту ракету. Но проходит какая-то крылатая ракета или стронгшед или стал или Нептун, в зависимости от задачи. Дякую вам. Ну що тут сказати, сподіваємось що буде можливість нас налагодити власне виробництво. Будемо виправляти помилки минулого. Читав ваші статті до речі щодо цієї системи Нептун в тому числі ще 5-6 років тому. Були питання, чому їх так мало розроблялось, і де були дійсно блокування. Але це вже політика. І на наступний ефір я думаю, можна відкласти цю розмову. Пане Романе, дякую, Роман Світан, військовий експерт, полковник зсу відставці. Був в ефірі України сьогодні.